Всем привет, с вами Евгений. Поедем сегодня снова за налимом. Сегодня погода классная, тепло, вроде как весна пришла. Будем сегодня ловить налима. Попробуем побольше поймать, но посмотрим, как получится. Загадывать нельзя, это же рыбалка. Погода сегодня отличная у нас. Ясненько, тепло. В деревне хорошо. Снег хоть перестал, я туда видел, снег валил. Копать замаялись. Поеду сегодня на буране своем, на трудяге безотказно. Этот скандик у меня утопленник нынче на Енисею тонул, 8 метров глубина была. Достали. Теперь движка маленько что-то хандрит. Надо перебирать. Ну, санкции, сейчас хрен что купишь, никаких запчастей, ничего. Короче, будем пока на старом добром бурашке ездить, который всегда выручал и выручает, и будет выручать. Ну, путь. 2500 тонн помощи. Формирование грузов происходит в Ростовской, Белгородской областях и в Крыму. Вооруженные силы России по главному Вот такой вот налим, нормально. Цепанул красавец наш. Налимчик золотой. Ой, да, как за жабру поймал совсем. Случайно поймал. Бывает и такое. Так, ладно, лежи. Все нормально. И такое бывает тоже. О, ни хрена тут льдинка всплыла. Ёшкин кот. Ёшкин кот, как говорится. Бляха-муха. Откуда-то хрень всплыла, блин. Айсберг. Опа. Ой-ой-ой-ой-ой. Вы слушали сцены из радиоспектакля по роману Арчибальда. Не успел он схватить. Спектакль Я его записан в домашних условиях в за жабру 1983 году по инициативе прихватил части сам. отца Александра Нени. Ё-моё, что такое, блин? С леской. Режиссер Юна Верт. Леска толстая вроде, опутывается так, блин. Макнеба. Отец Фигня Александр какая-то, Нени. блин. Что за В роли фигня? Фрэнсиса Чифолма. Заслуженный артист России Владимир Долбанный этот, блин, кирогаз сломался, блядь. Заслуженная артистка России Ольга Хомячева. ПТ-3. Артисты Примус туристический долбанный, блядь. Резинка на поршне нахрен стерлась. Ничего, не замерзнем. На передаче работали Нормально. звукооператор Любовь Гаврилина, Блин, режиссер что ты Инна Высоцкая, херачил, не редактор путал, блин. Александр Кукис. Пояснение читал Владимир Воронин. Ну-ка, что там у нас? Вот у него ранка первый раз. Он меня цепнул, когда проходил. Я вот его за живот сначала. А второй раз за край жабры совсем. Только-только вот он мог сорваться по пути. Ну, ничего. Дотянули аккуратно. Оп, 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 оп. Опа.
попасть. Что там, все? Ай-яй-яй-яй-яй. О, я что тут окоченели нахрен. А сейчас хвост забубенил. Ё-моё. Тё, гад такой, смотри, что сорвался, блин. А я уже губу раскатал. Сейчас думаю, вытащу его. А фиг там, бля. А 100 пудов еще подойдет. Знаем его. А я уже обрадовался. Ёшкин ты кот. Какой облом. Ну ничего, бывает. Бывает такое. Че ты хреново вас там взял, а? Плохо вас ты хреново вас-то. Все рыбаки разъехались, остался я один. Говорят, не клюет, просидели столько. Кто ждет, тот всегда дождется. Терпение, главное терпение. Ты подождал, уже хотя бы 3 поймал. Может, еще поймаю. То не хотели, сразу приехал и поймал. Не всегда так бывает. Вот в прошлые разы было так, а сейчас полтора часа 3 налима с большими такими интервалами. Как бы сегодня так. Не всегда хорошо. Как говорится, то густо, то пусто. У меня не совсем пусто. Не, ну этого, наверное, нормально так подзацепил. Этот уже, наверное, сдриснул. Ну, другой, может, подойдет. А этот уже все. За 50 тысяч лет до нашей эры. Тогда же, как считает наука, появилась и музыка. Первый экземпляр. Полчаса сижу, блин, 35 минут даже. Больше ни одного подхода. Поеду я домой. Ладно, до встречи, до следующего раза. Не забывайте подписаться, поставить лайк. Завтра поеду вечером, попробую еще.